Наташ, перестань нервничать. Это только первый день, и у нас еще есть целая неделя, чтобы справиться. К тому же в прошлом году ты выжила, значит выживешь и в этом. Ты ведь знаешь, что я едва выжила на тех играх в том году. Но ты смогла. Нет? Спасибо, ты спасла меня. Итак, класс, сегодня мы будем изучать обоняние. Для этого эксперимента мы будем принюхиваться к пальцам вашего партнера. Затем запишите свои наблюдения. Я не могу это делать сегодня, мистер Артур. Если я чихну, я умру. Все студенты без исключения даже во время смертельных игр должны выполнять мои задания. Но... Делай все, что в твоих силах, Наташ. Фу, дурно пахнет. Ты что фыркаешь от моих пальцев? Клянусь, это то, что мне сказали делать. Это просто эфирные масла, ты чудачка. О, моя вина. Лаванда, определенно. Да, точно.